Приобрели пылесос моющий Китфорд. Очень он нам понравился, потому что у нас ламинат, и ламинат не любит влагу, а Китфорд моет паром. Также он пылесосит, можно обдавать паром ламинат, можно нет. Также это прекрасная дезинфекция. Вот такой вот прекрасный пылесос, очень легкий в использовании. Две емкости снимаются, сюда заливается вода, снимается она вот отсюда. Есть очень удобный дисплей, сейчас включим, покажем. И вторая емкость, это вот, собственно, куда наполняется мусор. Он тоже так отстегивается. Сейчас я не буду отстегивать, потому что пылесос включен. Очень легко отстегивается, моется и обратно пристегивается чистенький на место. В комплект шли много насадок, которые помогают убираться в недоступных местах. Также шла вот такая тряпочка мохнатая, которая, собственно, сама и убирает лишнее, берет на себя лишнюю пыль и частички. А сейчас покажем Китфорд в действии. Вот насадки, которые идут к нему. Вот такая еще запасная есть тряпочка. И вот очень много насадок. Они с разной жесткостью. Вот такая щеточка. Все они прекрасно убирают. Для разной поверхности здесь еще вот такая есть. Сейчас включим. Включается вот он сбоку, с кнопочка такая. Вот, включился. Дисплей загорается. Когда зелененькая перестанет гореть, остановится, то пылесос будет уже готов к использованию. Вот такой индикатор у нас очень мне понравился. Сам дизайн пылесоса тоже нам очень понравился. Вот, пылесос готов к использованию. Вот здесь он включается, и здесь есть маленькая кнопочка для пара, то есть на нее вы нажимаете, и только тогда пар у нас идет в дело. Ну что, давайте попробуем его в действии. Это не надо нажимать. Есть несколько режимов. Здесь есть минимальный, средний и максимальный. Это вот у нас пар. Переключаются они вот кнопочкой в середине. Мы ставим на минимальный, так как у нас ламинат очень привередливый. Также этот пылесос очень-очень будет классный для семей, где есть дети, потому что он не только моет, чистит, а еще и дезинфицирует полы. И мне кажется, это очень прекрасная будет находка. Нам он очень понравился, в использовании очень простой. Все тут идеально сделано, материал прочный, не пахнет. У кого есть домашние животные, также этот пылесос может пригодиться вот именно вот разными насадками. Здесь они вот есть.